Обратите внимание на этот жест. Депрессивный пессимист. Левая рука прижата к правому боку. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. С вами словарь жестов. Приступ хандры – это призыв к порядку, который затем становится официально вынесенным предупреждением. Левая рука регулярно укрывается под плечом, ладонь прижимается к правому боку, а распрямленный большой палец смотрит вверх. Что свидетельствует о пессимистичном настрое субъекта, взволнованного каким-либо гнетущим событием, неизбежным следствием которого стало ощущение принадлежности к числу неблагонадежных персон. Чувство отторжения также может повлечь за собой программирование этой специфичной кинестезической реакции. Борьба за признание – существенный фактор в опыте правого бока. Личность ведет ее как раз для того, чтобы избавиться от этого утомительного негативизма. Две крупнейшие проблемы депрессивного пессимиста – это его неспособность сосредоточиться на каком-либо одном направлении и одном решении или сделать выбор. Он разбрасывается, полагая, что тем самым увеличивает свои шансы на успех.